Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Твой небесный, утешитель души истины, и жизнь сердца исполняй, сокровище благих, и жизни подателю, приди вселися мне, и очисти меня всякий скверный, и спаси Боже души наша. О Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне, исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. О Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Обышедше обыдошамя и именем Господним противлякся им. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господню. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Камень Его же небрегоша зиждущий, сей бысть во главу угла от Господа бысть сей, и есть дивен в очи всех наших. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Правила веру в раскротости, воздержание учителя, явися стаду Твоему, яже вещи истина, всего ради стяжалась и смирение высокая, нищетою богатая, Отче священно начальниче Николае, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святитель Отче Николае, моли Бога о нас. Святитель Отче Николае, моли Бога о нас. Си святи, молите Бога о нас. Си святи, молите Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Присвои во веки веков, аминь, избави от бед, рабы Твои, много милостиви, яко мы усердно к Тебе прибегаем, к милости Твоей Избавителю, Всевладице Господу Иисусу. Спаси от бед, рабы Твои, Богородице, яко все помозы к Тебе прибегаем, яко к нерушимой стене и предстательству. Призри благосердие всепедая Богородице, на мое лютое делись озлобление, исцели души моя болезнь. Молите Бога о нас, святитель Отче Николае, съесть и святи, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощником и молитвенником в душах наших. Паки-паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи.
Ибо иси царь мира и спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Яви тебе все твари, Создатель, благоплодную бы доброту души твоя, провидев приблажение Николае, научи всех вопить и тебе сице. Радуйся, от утробы матери очищенный, радуйся, даже до конца священный. Просвещаемся душами телесы, дивного тебя мироточца, живоносно Николая разумеющие, чудесы бояко водами, благодатью Божию изливающимися, напояешь и верного пьющих Богу. Аллилуйя! Святей Троице, был еси в Никее со святыми отцы поборник исповедания православной веры, равного отцу сына исповедал еси, сопресносущно и сопрестольно, а реже безумного обличил еси, сего ради вернее научишися воспевать и тебе. Радуйся, великий благочестие вступи, утверждается, радуйся, яко тобою ересь не злагается.
всяку слезу отъял еси от лица люти страждущих Богоносе Отче Николае, алчущим бо явился еси кормитель, в пучине морстей сущим изрядный правитель, недугающим исцеление, и всем всяк помощник показался еси, вопиющим Богу аллилуйя. И воистину, Отче Николае, с небесе песнь тебе воспеваема быть, а не от земли. Как у Бог то человек возможет твоя святыни величия проповедати, но мы любовью твоею побеждаем и выпьем тесице. Радуйся, образе обзеты пастыри, радуйся, святое очистилище добродетели великих местилище, радуйся, святыня чистое, чистое жилище. Радуйся, светильничайте, святые все любимые. Радуйся, свете златозарные и непорочные. Радуйся, достойный ангелов собеседниче. Радуйся, добрый человеков наставниче. Радуйся, правила веры благочестивые. Радуйся, образы кротости духовные. Радуйся, яко тобою от страстей телесных избавляемся. Радуйся, яко тобою от сладостей духовных исполняемся. Николае, великий чудотворче. Бурю недоумение смущает ми ум, как достойно есть петь и чудеса твоя блаженне Николае. Никто же бо может я исчести, аще бы и многие языки имел, и глаголоти восхотел, но мы дивно Богу в тебе прославляющемуся дерзаем воспевать и аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышишь о богомудре, Отче Николае, ближних и дальних величие чудес твоих, яко по воздуху легкими благодатными крылами навыклись и сущих в бедах предваряти, скоро от тех избавляя всех, вопиющих тебе таковая. Радуйся, избавление от печали, радуйся, подаяние благодати, радуйся, нечаемый зол прогонителю, радуйся, желаемым благих насадителю. Радуйся, страшный наказатель обидящих. Радуйся, чудес пучина Богом излияная. Радуйся, закону Христова скрижали Богом писанная. Радуйся, крепкое падающих возведение. Радуйся, правостоящих утверждение. Радуйся, яко тобою всякое листь обнажается. Радуйся, яко тобою всякая истина сбывается. Радуйся, Николае, великий чудотворче. Богатечная звезда явился иси, наставляя по морю плавающих люте, им же смерть предстояше вскоре иногда, аще небо ты предстал иси призывающим тебя в помощь, чудотворче святый Николае.
уже бо не стыдно бесом летающим и погрузите корабли хотящим, запретив, отгнал еси их, верных же научил еси спасающему тобою Богу взывати. Аллилуйя! От раковицы на брак скверный, нищеты ради уготованные, великое Твое к нищим милосердие, блажение Николае, егда в старцу родителю их ночью узельцы три злата таяся подал еси, самого со черми избавляя от падения греховного, того ради слышишь и от всех сице. Радуйся, милости превеликие сокровища, радуйся, промышления о людях приятелище, радуйся, пищи отрада к тебе прибегающих, радуйся, хлебе несъедаемый очущих, радуйся, богословение живущим на земле Богом данное, радуйся, воздвижение скорое убогих, радуйся, быстрое нищих услышание, радуйся, скорбящий приятное попечение, радуйся, прежде к непорочной невестителю, радуйся, чистоты усердный хранителю, радуйся, ненадежных надеяние, радуйся всего мира наслаждение, радуйся, Николае, великий чудотворче. Проповедует мир весь тебе, блаженни Николае, скорого в бедах заступника, яко многожды во едином часе по земле путешествующим и по морю плавающим, предваряя пособствующи, купно всех от злых сохраняя, вопиющих Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Воссиял еси свет животный, избавление нося воеводам, неправедную смерть приятий имущим тебе, добрый пастырю Николае призывающим, егда вскоре явся во сне цареве, устрашил еси сего, сих же неврежденных отпустите, повелел еси, сего ради с ними купно и мы благодарственного пием ти. Радуйся, усердно призывающим тебя помогаю, радуйся, от неправедного убиения избавляй, радуйся, от лестные сохраняя клеветы, радуйся, неправедные разрушая заветы, радуйся, растерзая лжеяко паучинку, радуйся, возношая славно истину, радуйся, небавили глотус разрешение, радуйся и мертвецы оживление, радуйся, проявителю правды, радуйся, обращителю неправды, радуйся, яко тобой не повинни и избавление отвечу, радуйся, яко тобою насладившися светом, радуйся, Николае, великий чудотворче. Хотя богохульный еретически отгнать из злосмрадие, миру воистину благовонное, таинственное явился еси Николае, люди мирейские посы, весь мир своим благодатным миром исполнил еси, и от нас уба богомерзкое, греховное злосмрадие отжени, да благоприятно Богу вопием.
Аллилуйя! Тяное наставника ковчега спасительного разумеем, Отче святый Николае, бурю всех лютых разгоняющего и направлением своим, тишину же божественную приносящего, вопиющим таковая. Радуйся, умиривай в тихое пристанище, радуйся, утопающих из леса и храни. Среди пучин добрый кормчий, радуйся, треволнение морское уставляющий, радуйся, приводи несущих вихри, радуйся, согрей несущих во мрази, радуйся, сияние скорбный мрак разгоняющий. Радуйся, светило вся концы земли просвещающие. Радуйся, от бездны греховные человеки избавляй. Радуйся, безнадскую сатану вергай. Радуйся, яко тобою дерзновенно бездну милосердие Божие призывай. Между Богом обретаем. Радуйся, Николае, великий чудотворче. Странное чудо является притекающим к тебе блаженне Николае, священная твоя церковь, в ней во и малое моление приносящее, велих недугов приемлем исцеление. А щиток мы по Бозе упование на тебя возложим, верно вопиюще, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь еси всем воистину помощник Богоносе Николае, и собрал еси вкупе вся прибегающая к тебе, як освободитель, питатель и врач скорый всем земным на похвалу всех воздвизая, вопите к тебе, сице. Радуйся, всяких исцелений источниче, радуйся, люди страждущие помощниче, радуйся, заре сияющий, нащий греховный, нуждающий. Радуйся, росу непоточная, зной трудов сущий. Радуйся, удавая требующим благостроение. Радуйся, уготовляя просящим изобилие. Радуйся, многожды прошение притворяй. Сединам силу обновляй. Радуйся, многих заблужденных пути истинного причителю. Радуйся, тайн Божий верный служителю. Радуйся, я по тобою зависть попираем. Радуйся, я по тобою благонравное житие исправляю. Всякие утоли болезни, великий наш заступниче Николае, растворяя благодатное врачевание, услаждающее души наша, сердца же веселящие всех усердных помощи Твоей притекающих, Богу же вопиющих, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя.
Бытия суе мудренные, нечестивых видим тобою посрамленные, богомудрие отче Николае, Ария Бохульника, разделяющая божество, и Савелия, смешающая святую Троицу, припрел, нас же в православии укрепил еси, сего ради вопием тесице. Радуйся, щите защищай благочестие, радуйся, мечом посвяцай злочестие, радуйся, учителю божественных велений, радуйся, губителю богопротивных учений, радуйся, лестница Богом утвержденная, и же восходим к небеси, радуйся, по крови Богом станы, им же покрываются мози. Радуйся, не мудрых умудривых твоими словесы, радуйся, ленивых подвигнувы твоими нравы. Радуйся, светлости заповедей Божиих неугасимая, радуйся, лучи оправданий Господних пресветлая, радуйся, яко учением Твоим сокрушаются еретические главы, радуйся, яко Тобою вернее сподобляются славы. Радуйся, Николае, великий чудотворче. Спасти хотя душу, плоть Твою духове покорилась и воистину, Отче наш Николае, молчаньми бо прежде и бореньми с помыслы, деянию богомыслие приложил еси, богомыслием же разум совершенстве жал еси, им же дерзновенно с Богом и ангелы беседовал еси, всегда вопия, аллилуйя. Стенайся похваляющим блажение чудеса Твоя, и всем к заступлению Твоему прибегающим, тем же и нас, добродетели убогих, от нищеты, напасти, недугов, и нужд различных освобождай вопиющих Ти с любовью, таковая. Радуйся, от убожества вечного изымая, радуйся, богослови хлебное подавай, прошлое не гибнущее, а учище правды. Радуйся, бедняй, неисчерпаемая, жаждущим жизни. Радуйся, от мятежей брани соблюдай. Радуйся, от усыпления не освобождай. Радуйся, при славных бедах заступничай. Радуйся, при великим напасти защитниче. Радуйся, многие погибели исхитивы. Радуйся, бесчисленных невреждено сохранимы. Радуйся, яко тобою лютые смерти грешни избегают. Радуйся, яко тобою жизнь вечную кающиеся получают. Радуйся, Николае, великий чудотворче. Пение Пресвятей Троицы паче иных принеслись и приблаженни Николае, умом, словом и делом, многим бы испытанием правоверное повеление уяснил еси, верою, надеждою и любовью наставляя нас в Троице единому Богу воспевати. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Светозарную лучу вам рации жития сущим неугасимою,
видим тебя Богом избранне отче Николае, с невещественными бо ангельскими светы беседуешь и о несозданном троическом свете, верных же души просвещаешь и вопиющих ти таковая. Радуйся, озарение три солнечного света, радуйся, денница незаходимого солнца, радуйся, свечи божественным пламенем пожирная, радуйся, я угасил и себесовский пламень нечестия, радуйся, светлое правоверие проповедание, радуйся, добродрочное света евангельского сияние, радуйся, молния ереси пожигающая, радуйся, громил устрашающий соблазняющая, радуйся, истинного научителя разума, радуйся, таинственного изъявителю ума, радуйся, я бы тобою попрося поклонение твори, радуйся, я бы тобою научихомся поклоняться Творцу в Троице, радуйся, не благодать, данную тебе от Бога сведущий, радующийся твою память празднуем подолгу, преславный отче Николае, и к чудному заступлению твоему вседушно притекаем, преславных же твоих деяний, яко песка морского и множество звездного исчести немогуще, недоумением объятий бывше, вопием к Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Поющие твоя чудеса, восхваляем тебя, всехвальни Николае, в тебе бо Бог в Троице прославляем и дивно прославися, но аще и попремногу составлены от души псалмы и песни приносим ти, чудотворче святый, ничтоже творим равное дарованию чудес твоих, им же удивляющийся, вопием к тебе таковая. Радуйся, царя царствующих и Господа господствующих служителю, радуйся, служители Его небесных сожителю, радуйся, людям верных помошение, радуйся, роду христианского возвышение, радуйся, победите за именитый, радуйся, ветви ночи нарочитый, утешение всех скорбящих, нынешнее наше прими приношение, и от гиены избавитеся нам, Господа, умоли, богоприятным Твоим ходатайством, да с Тобою воспеваем. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя,
премудрость вонме, прокимен глаз первый, уста моя возглаголют премудрость и поучение сердце моего разум. Уста моя возглаголют премудрость и поучение сердце моего разум. Услышите сия всеязыце, внушите всеживущие по вселенней. Уста моя возглаголют премудрость и поучение сердца моего разум, сердца моего разум. Уста моя возглаголят премудрость и поучение сердца моего. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваешь, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Всякое дыхание дохвалит Господу. Всякое дыхание дохвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Всякое дыхание дохвалит Господа. Всякое дыхание дохвалит Господа. И осподобитесь нам слышание святаго Евангелия Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. От Иоанна святаго Евангелия. Чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Онмем. Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеям, аминь, аминь, глаголю вам, не входяй дверьми во двор овчий, но прилазя инуде, той тать есть и разбойник, а входяй дверьми пастырь есть овцам. Сего дверник отрыва отверзает, и овцы глаз его слышат, и своя овцы глашает по имени и изгонит их. Егда же своя овцы изженет пред ними ходит, и овцы по ним идут, яко видят глаз его. По чуждем же не идут, но бежат от него, яко не знают чуждаго гласа. Сию притчу речеем Иисус, они же не разумеши, что бяше еже глаголаше им. Рече же паки им Иисус, аминь, аминь, глаголю вам, яко аз есть дверь овцам, силика их прииде прежде мене, тати и суть и разбойницы, но не послушаша их овцы. Аз есть дверь, мною аще кто внидит, спасется, и внидит, и изыдет, и пажить обряще. Твоим измерами да не постыдимся.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимтеся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине, Отце нашем, святейшем Патриархе Алексии, и о Экзархе его Господине нашем, Высокопреосвященнейшем, митрополите Филарете, и всей во Христе братии наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о Богохранимей стране нашей, властях и воинстве я, да тихое и безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласу моления нашего и молитве, и помиловите рабов Твоих, сестер братьев наших и всех предстоящих и молящихся благодатью и щедротами Твоими, и исполните вся прошения их, и простите им вся согрешения вольное и невольное, благоприятным же быть им мольбам и милостным их пред престолом владычестве Твоего, и покрыть их от всех враг видимых и невидимых, от всякие напасти, беды, скорби и недугов избавите, и подать и здравие с долгоденствием, рцем все Господи услыши, и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братью и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышаны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй ны, милостив бой, человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Ко святителю и чудотворцу Николаю Мирликийскому со умилением сердец помолимся. Святителю, ученику, моли Бога у нас. Ко всехвальный и всечестный архиерею, великий чудотворче, святителю Христов Отче Николае, человече Божий, верный рабе, мужу желаний сосуде избранный, крепкий столб и церковный, светильниче пресветлый, звездо осеивающее и освещающее всю вселенную. Ты си праведник, яко финикс процветший, насажденный во дворях Господа своего, живый в мире, миром облагоухал еси, и мира преснотекущее благодати Божия источаеши. Твоим шествием, Пресвятый Отче, море осветися, игда многочудесная Твоя мощь шествоваху, во град Барский от востока до запада, хвалите имя Господне. О преизящный и предивный чудотворче, скорый помощниче, теплый заступниче, пастырю предобрый, спасающий словесное стадо от всяких бед, Тебе прославляем и Тебе величаем, яко надежду всех христиан, источника чудес, защитителя верных, премудрого учителя, алчущих кормителя, плавающих в веселье, многих одеяния, болящих врача, по морю плавающих, управителя, пленников, освободителя, вдов и сирот, питателя и заступника, целомудрия хранителя, младенцев кроткого наказателя, старых укрепление, постников наставника, труждающихся упокоение, нищих и убогих, изобильное богатство. Услыши нас, молящихся Тебе,
и прибегающих под кров Твой. Яви предстательство Твое нас к Вышнему, и сходатайствуй Твоими благоприятными молитвами вся полезная ко спасению душ и телес наших. Сохрани сестричество наше, помоги нам построить храм и обитель святые, всякий град и весь, всякую страну христианскую и люди живущие, от всякого озлобления помощью Твоею. Вемы, яко много может молитва праведного, поспешествующая во благое. Тебе же праведного по преблагословении Деви Марии Предстателя, ко всемилостивому Богу има мы, и к Твоему преблаги очи теплому ходатайству и заступлению смиренно притекаем. Ты нас соблюди, яко бодрый и добрый пастырь, от всяких врагов губительства, труса, града, глада, потопа огня, меча, нашествия наплеменников, и во всяких бедах и скорбях наших подавай нам руку помощи и отверзи двери милосердия Божия. Понеже недостойнеесть мы зреть и высоту небесную от множества неправд наших, связаниесь мы узами греховными, и не коли же воли Создателя нашего сотворихом, не сохранихом повелений Его. Тем же преклоняем колено сокрушенно и смиренно сердце нашего к Зиждителю своему, и Твоего отеческого заступления к Нему просим. Помози нам, угодниче Божий, да не погибнем с беззаконии нашими. Избави нас от всякого зла и от всякие вещи сопротивные. Управи ум наш и укрепи сердце наше в правой вере. В ней же Твоим предстательством и ходатайством, ни ранами, ни прещением, ни мором, ни коим гневом от Создателя своего умолень не будем. Но мирное сде поживем житие, и да сподобимся видеть и благая на земли живых, славище Отца и Сына и Святаго Духа, единого в Троице славимого и поклоняемого Бога, ныне и присно и во веки веков. Спаси нас. Честнейший Херувим, славнейший без сравнения Серафим, без искренне Богослова родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистые Своей Матери, святых славных всех вальных апостолов, и живо святых Отца нашего Николая, Мирликийского чудотворца, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Аминь.